ще і слечить, і стріліт, добрий доктор, ай боліт, і прийшла кабаліт у ліша, ой, мелка ще ласа, і прийшов кабаліт у барбос, ой, ой, мя, куриця клюнула нос, біжа шарчика, і ж кричала, ай-ай, мой шарчик, мой батик, папа, он давай, он бежав по дорожке, йому прирізала ножки, тепер він бегой і хромой, маленький зайка мой, і сказала Боліт, не беда, подавайся йому сюди, я пришлю йому нові ножки, он опять побіжить по дорожке, принеси лишайку такого больного і хромого. А доктор пришив йому ножки, шайка прыгає знову, а зайчиха мать теж пішла танцювати, і сміється вона, і кричить, ну спасибо тебе, доктор, і Боліт. Умничка! Так убежала, улетела простыня, і подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка, печку. Я за книжку там бежать и прибрышку покрывать. Я хочу напиться чаю, самовару подвигаю. Ну, посад меня, бжака, так меня. Боже, боже, что случилось? Чуть-чуть завертелось, закружилось. И почалось колесо. Учеги со собаками, собаки со пирогами. Кизучиками, зачекал за шуком, все вертится и кружится, и несется в руку. Вдруг кисло маминой и спальни, тряноки и хромой выступает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, не умытый полуращенок, ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. Потом у тебя на шее клясом, у тебя по носом, у тебя такие руки, что же бежали даже брюки, даже брюки, даже брюки убежали от тебя. Рано утром на рассвете умывается шата, качата и учата, и ручки, и паучки. Ты один умывался, и грязнули остался, и сбежали от грязнули, и чулки, и басмаки. Я великий умывальник, займи ты мой дыр, умывает начальник, и качал как командир. И залает, и завоют, и ногами застучат. И тебе головой неумытую дадут. Прямо в мойку с головой окунут.